лазерные запатентованные методики в лор-клинике, они касаются лечения храпа. Проблема, она вызывает такое, знаете, хихиканье, люди подтрунивают. На самом деле это очень актуальная медицинская проблема. Человек, когда храпит, значит, у него не все в порядке с небной занавеской, с небным язычком. И храп приводит, рано или поздно может привести к летальному исходу. То, что там идет апноэ, то есть промежуток, когда человек вообще не дышит, и в головной мозг не поступает кислород, то есть он пребывает в состоянии гипоксии. Цена вопроса в том, что чем длительней вот этот период апноэ, тем выше риски летального исхода. Не зря вы, наверное, слышали, говорят, вот он умер во сне. Да. Умер во сне, то есть там просто никто уже и не разбирается, потому что, может быть, сердечная недостаточность была первичной, а возможно, она была следствием апноэ. И как раз-таки в лазерах, с которыми мы работаем, одна из востребованных, запатентованных методик – это лазерное лечение храпа. Очень много обращается как мужчин, так и женщин. И есть такой миф, что только полные люди храпят. Нет, приходят молодые девочки, девушки, которые храпят и сами об этом не знают. И кто-то им сказал, они приходят больше, наверное, из чувства стыда, но когда им объясняют, что это медицинская проблема, конечно, они понимают, что этим нужно заниматься. И методика эффективная, запатентованная методика, она была внедрена в одном варианте, но благодаря Асель Курманкуловне Тахтагуловой она разработала авторскую методику, которая повысила как эффективность, так и безопасность в виде укорочения реабилитационного периода.